Так, здравствуйте, друзья. Давно я не выходила, ничего не выставляла. Ну, сейчас решила выставить. Ну, так как приходится ехать, сейчас отвожу внучку в Таганрог. Вон она сидит на заднем сиденье. И вчера у нас в Ростове-на-Малиновского вроде бы открыли для проезда уже мост для машин легковушек. Транспорт уже там пустили, общественный. Вот, вроде бы сейчас открыли. Ну вот едем первый раз, вроде бы одну половину моста открыли. Две полосы, одну полосу туда, одну обратно. Вот. Ну вот мы сейчас едем и посмотрим. Открыли мост, что там происходит на самом деле. И как раз и вы посмотрите. Сегодня выставлю. Всем привет. Всем привет. Да, всем привет. Сейчас мы едем под Аватара. 100 лет уже здесь не ездила. Ну, как-то недавно проезжала один раз, только в обратном направлении. Особой нужды нет пока в эту сторону ездить. Поэтому в основном дорога была объездная. Я вам уже как-то давно показывала. Ну, грубо говоря, полгода мы уже с января месяца мы ездим в окружную через город, через Каменку, Военвет. Ну, сейчас, слава богу, худо-бедно. Ну, поедем посмотрим, что там. Сегодня мы будем ехать. Смотрю, уже поставили регулировщика. Стоят гаишники. Вот, ну, в общем, смотрите вместе со мной. Вот, командуют, регулируют туда-сюда. Сейчас я... Бу-бу-бу. В общем, вот. Та сторона перекрыта. Вот. Ну вот сейчас мы съехали в одну полосу, чтобы посмотреть, как мы будем ехать. Ну, конечно, это будет все равно трэш, Сейчас уже... потому что всего две полосы, транспорта очень много. Ну, по крайней мере, или ехать через весь город и то же самое по пробкам. И время на объезд достаточно много. Получается, часа полтора нужно только ехать в объезд. Часа полтора, да, это в час пик, если не больше. А здесь все-таки вроде бы как. Сейчас бибикают. Да что не бибикают, я не знаю. Здесь вроде бы в две полосы, потом в одну. Ну вот еду первый раз. Ехала на транспорте. Я как-то ехала по работе. И мне нужно было на Таганрогскую, Малиновскую. Мы встречались с клиентами. И я объезжала просто на транспорте. А потом мы встречались на общественном. Но еще подъездные пути не были. Какими-то закоулками ехали вообще непонятными. Вот, сейчас посмотрим. Ну, по крайней мере, медленно, но не через весь город. Потихоньку, конечно, сегодня суббота, машины есть, но так, ну, как рабочий день, не особо много, но все равно. У нас сегодня выходной, я... А в будний день, конечно, это рабочий день, все на работу, с работы, и тут, конечно, будут медленно ехать. Ну, если все аккуратно потихоньку будут ехать, не наглеть никто никому не будет перерезать дорогу, перекрывать, как всегда у нас. Тот влез, этот влез. Каждый торопится, каждому хочется быстренько выехать. Ну вот едем, смотрим. Мы сейчас едем. Смотрите, клены уже какие подросли. Это у меня внучка там тарахтит, сидит на заднем сиденье. Внучка. Марина, внучку зовут Марина. И бабушку я зовут Марина. И бабушку зовут Марина. Вот, она сейчас тату. Байкер нас обгоняет. Банка. Байкер. Нет, Он уже проехал на мотоцикле.
Маленький набор. Посмотрим. Калина, малина, ягода, малина. Ну вот видите, пробочка. Это все движется потихоньку. А до этого было, когда ходил общественный транспорт, здесь было реверсионное движение. Ребята, сейчас мы вроде на Стовским уехали. Вы не видите деревья, они, палка, другие листики. Сейчас мы проезжаем. Вроде Здесь уже кольца, развороты сделали. бабушкиного дома вроде. Кому куда разворачиваться. Едем прямо. Если вы никогда не видели, мой дом сейчас... Кто-то ехал и поехал обратно. Ну, мы обратно не поедем, потому что нам ехать Вы видели? в Таганрог. Мы сначала будем заезжать в Приморку. Там знакомые, нужны банки 3-литровые для консервации. Вот, а у меня насобиралась куча банок. Мы, если этот день Не поехать знаю, сейчас ничего не закрываю. Ну, так бывает по мелочи что-то. домой. У меня еще тех Я банок очень пакова. полно. Силая, Ну, вот обещала я завести. Клава. Это мои бабушки и дедушки. Ну, вот потихонечку. Вот вроде бы Я подъезд сделали, видите, все заасфальтировано. Но это как бы не все еще. Потихоньку едем. Сейчас как раз посмотрим вторую половину моста там делают. Сейчас мы... Это мы сейчас будем ехать по новой половине моста, новый мост, который сделали. А сейчас вдалеке виднеются работы, там был старый мост, вот старый мост убрали и частично его реставрируют, ну практически делают новый мост. Вот, и мы будем потом ехать. Будут 6 полос, 3 полосы в одну сторону и 3 в другую. Я сейчас возьму. Ну, я думаю, что это более-менее разгрузит, потому что пробки были жуткие, получалось всего 2 полосы, полоса туда и полоса обратно. Вот если саму Малиновского от Даватора там широкая дорога, там 3 полосы, то здесь было с 3 съезжаешь в одну. Естественно, здесь постоянно пробки и заторы. Полностью обещают в декабре, как я сказала, открыть его. Дай бог. Видите, ведутся работы. Видите, все работы устраем. Сейчас мы на мосту. Ну, слава богу, хоть так, не через город, потому что иной раз нужно поехать, но это просто жесть. Я сейчас буду ждать. Завтра мне тоже придется ехать здесь, там, по делам. Завтра хотела съездить, я уже все собираюсь, давно очень была. Село Петровка, там есть храм и святой источник. Сегодня у нас Поэтому выходной. завтра И у поеду. меня садик. Воды наберу, обмоюсь. Там такие кабинки есть. Ну, в общем, завтра поеду, все сниму, все покажу. Мы сегодня решили гулять. Не, мы не гуляем, мы же едем тебя домой отвозить. Гуляем. Погостила у бабули, теперь едет к другой бабуле. И к маме. Какой поедем? Там мама только и дедушка. Там больше нету бабули. Бабуля в другом городе. Мы решили ей сделать дом. И мы сейчас в другом доме. Звонила сейчас дочка с Таганрога. Вчера она не позвонила. Обычно там мы созваниваемся. А это вчера я то работала, некогда было созвониться. Я у нее спрашиваю, а что ты не позвонила вчера? Она говорит, у нас здесь случилась трагедия. Господи, что же за трагедия опять? Что-то это приключается. В общем, У нас часто с такие- соседнего подъезда мальчик задохнулся. Надышались
газа из баллончика. Вот эти вот баллончики, я так поняла, что баллончики, которым заправляют то ли зажигалки, то ли что. Пацану 12 лет, еще младшая сестра есть. Младшая сестра — это подружка нашего Мирона, внука моего. Ну, как бы они все равно в одном дворе живут, все знают, общаются. Вот, проехали. Сейчас мы едем домой. Да. И Полиция. надышался ребенок газа из этого баллончика. И нашли один баллончик рядом с ним, один чуть подальше. Ну, в общем, странное дело. Я думаю, наверное, будут какие-то следственные действия сейчас проводиться. И ребенка приехала скорая, ребенка не откачали. Мальчику 12 лет. Короче, жесть. Внук у меня в таком трансе. Просто его мама еле уложила его спать, потому что он в таком состоянии был плохом. Ему было очень плохо. Это как бы все, ну, видели они, как это все происходило. Ну, не знаю, купили. Там рядом, оказывается, есть какая-то вулканизация. На этой вулканизации можно купить вот эти газовые баллончики. Не знаю, для кого они там продают. Обычно в строительных магазинах, не знаю, это то ли для зажигалок. Я, допустим, покупаю газовый баллончик, но у меня пистолет вот этот, я иногда, когда занимаюсь, дерево обрабатываю, мне нужно сделать, чтобы там как пожженное было. Вот это опаливает. Она хочет показать только Я покупаю, ну, у меня лежит. А это вообще, конечно, я в шоке. Сейчас еду тоже вся под впечатлением. Что это такое? Ну так, ребенка потеряли. Я вообще, блин, ямка твою дивизию. Так, ну вот мы выехали с моста. Проехали мост, вы посмотрели. Сейчас мы уже выезжаем на трассу по направлению в Таганрог. Ну, я думаю, трассу вы уже видели, все видели. Я вам уже это снимала. Там тоже идет реконструкция дороги. Делают развилку, северный объезд. Так, ну все, друзья. Пока-пока. Потом расскажу вам, чем закончилась эта история. Что там такое. Ну, домой приедут, дочки, она мне расскажет, что... Берегите себя и своих близких, следите за своими детьми. Интересуйтесь, где они гуляют, с кем они гуляют. Потому что дети дома одни, а выходят на улицу и бегают там с друзьями, это совсем другое. Все нужно контролировать. Все, пока-пока. Подписывайтесь на канал, не забывайте ставить лайки. До свидания.